здравствуйте и это новая серия видео Survival крафт сейчас вы узнаете как сделать датчик датчик ночного света ну это очень легко в принципе это просто вы хотите например чтоб ночью по всему если у вас большой дом чтоб не лазить по выключателям выключать свет да и лазить и лазить по всему дому займет большое время но есть решение вы можете взять так чтобы свет включался ночью автоматически и выключался тоже автоматически сейчас я вам покажу это на лампочке так берем и датчик и электрон ну, элемент. значит так берем допустим вот диод, ставим таким образом, так ставим лампочку, все готово. это все что вам нужно. пац, видите включилась. только я не знаю почему, но Я не знаю почему. У меня почему-то получалось вот так. Вот. В следующей серии я вам покажу карту э, Мое ремесло. Я, я, я вам покажу, как я сделал такую фигню света. Нормально горело. Это, наверное, бах просто. Ну, вот так он вот как то Так можно сделать очень много. Я, например, вот сделал дартс почти сделал. Только мне осталось еще немножко его доработать. Может быть я покажу вам в следующих сериях. Так, еще одна штука. Допустим, если вы хотите да, допустим. Э, ну, сделать такую не сейчас мы тут вот так вот попробуем вот. если не получится не обижайтесь я доработаю и в следующей серии все это сделаю Значит, так, берем нужную плиту и на себя ставим вот так вот los starta так можно сделать. Под ножом накрыты всякие ловушки. А вот так не получается, что сделать. А как не пройдет. Забирали эти волки. Сейчас у меня могу, Теперь можно сделать. это делать так можно нет получился получился ну вот так вот так можно сделать все что угодно но благодаря нужно прийти. благодаря вот этому элементу Значит, и все и последнее, что я вам хотела показать, это фокус с листой и диском. Ну, а на сегодня будет достаточно. Допустим, вы хотите, да, сделать тайную комнату, дверь, например, что такое, да? Ну у вас ну что скрыться если вы, конечно, не Но. короче, если вы хотите сделать тайную белье, что типа, да, выживание, лень строить дом, да, все такое. Короче, лень что-то строить. Вы можете построить вот так вот. Ну, допустим тут будет все что угодно. Все, что вы хотите. Все что угодно. Значит так. Закрываем все это листвой. Но только чтобы вот это было еще один кубик свободный. Потому что это будет специально для песка. Раз. Ту все. И тут может быть что что на сегодня все. Пока.